всем как говорится, и по заставке вы понимаете, что сегодня мы играем в The Battle Cat. Играю я не в первый раз. Видео будет длиться 10 минут. Ну, максимум 12. И это потому что мне тут собака зашла. И это потому что YouTube говорит, что у меня слишком длинные ролики. И знаете, я просто не могу дополнительно зарегистрироваться, чтобы у меня были ролики. Ну, еще погнали. Видео будет немного молчаливым, да и будет вот грустным, по-моему, будет видео. Эх. За что кота? Ё-моё, половина видео уже прошла. Этого надо взять. Экип. И за место фейспауна. Да, я его называю фейспауном. Беру это.
И можете, пожалуйста, сказать в комментариях, как можно улучшить это? Как можно увеличить запас пациентов, когда ты уже играешь? Ну, запас центов. Ах. Импута. Эльпота. Вот и босс. Кот встал на дыбы. Ой, еще бедный бычок там. Вот бычок бедный. Жаль. Ну да. Я знаю, что никто не посмотрит это видео, потому что это молчаливое видео. Но зато сразу после съемки этого видео я не те цифры назвал, 12 минут будет длиться. Я сразу же запишу следующее.
армия. Это мой любимый юнит. И легендар, который мой любимый. А еще и Дастер и Титан. Вот Чипопельмень вышел. Обожаю бой, когда я выигрываю. Открываю пока боксик. Бум. Эх. Всем пока. С вами был Сарумания Мультиверс.